Сегодня в выпуске. В Башкирии вандалы чуть не уничтожили уникальные лиственницы. Теперь ученые думают, как их спасать. Самый сильный человек России Эльбрус Нигматуллин 25 метров тащил 36-тонный самолет. Это новый рекорд. В Уфе учителя художественной школы прекратили голодовку после того, как им пообещали внимание Хабирова. На 5 ноября общее число зараженных коронавирусом в мире составило более 47 миллионов человек. 34 миллиона излечились, более 1 200 000 погибли. В России зафиксировано более 1 700 000 случаев заболевания. Выздоровело на данный момент 1 279 000 человек, около 30 тысяч умерли. Что касается Башкирии, то за сутки прибавилось 96 подтвержденных результата COVID-19. В республике зарегистрировано более 11 тысяч случаев заражения. Более 10 тысяч выздоровело, 57 человек умерло. Во, давай. Ремень. Вот и все. Опрелась какая-то? Отправляй. Во-первых, порол не даст опрелась. Наши свои, молодцы, давайте. Давай. Вот. Вот сейчас вот так сделаем, попробуем. Чем можем, сделаем. Потому что не весь участок поврежден. Есть участки, которые даже сантиметров по 60, которые живые участки. Вот такие подпорки поставили, он не шевелится. Неизвестные подпилили 11 уникальных кудрявых лиственниц возле деревни Кужаново в Абзелиловском районе Башкирии. Эти деревья имеют статус памятника природы. От обычных лиственниц с прямым стволом их отличает шаровидная крона. Изучив литературу и данные интернета, вот такого прецедента в мире еще не было, чтобы в таком возрасте лиственницы... Подпилены были. Нет, их пилят, но сразу на дрова или на доски. А вот так вот, это сколько дерьма накопиться в человеке должно было, чтобы взять пилу и пусть он против кого воюет, но деревья тут при чем? Смотрю, там пиленный. Смотрю, пиленный. Потом бегом вверх, кругу сделала, все пиленный. Вот, зачем? Пускай убил бы меня, зарезал бы меня. Зачем деревьям трогать? Нет ни одного, чтобы круговую было отпилено. Минимум сантиметров 15-20, например, которые с двух сторон подпилили. С этого боку есть сантиметров 15 живой кора. И с той стороны есть живая кора. Здесь не профессионал резал, сразу видно, что он бы попал. Да, то есть не в горизонте. Да, не в горизонте. Такое дерево не каждый спилит. Это профессионал, лесоруб пилит, конечно. И знал, докуда можно. Прошел грань, он уже валится, полотно зажимает. Нет, это был не один человек, 11, конечно, деревьев так. Жили не один. Это был ясный не один. Нет, не один. Тут на каждый пропил минимум полчаса. Да, не допилили, чтобы не заметили люди просто. А ветром бы он свалился потом. Хорошо, вот ветров нет сейчас, бабье лето или что. Сергей Владимирович, в интернете есть цифра, что в мире 20 таких лиственниц. На самом деле, сколько их? Примерно. Я знаю меньше. Мы знаем, что это лиственница, но мы не знаем, это лиственница Сукачева, эндемик Южного Урала, и это лиственница сибирская. Вот. А для этого нужно сделать дорогостоящий генетический анализ. У нас его, насколько я знаю, не делают, но это нужно сделать. Хотя бы точно знать, как фамилия этого дерева. С лиственницами связано множество легенд. Одна из них гласит, что деревья посадил богатый человек вокруг своей юрты. По другой легенде, под этой землей спрятаны несметные сокровища. Но есть и другие версии. Первая версия. Это деревья как будто 500 лет тому назад жили на дне моря. Когда построили автокомплекс, действительно нашлись морские кораллы. Это кораллы у меня в музее лежат. Вторая версия. Когда люди кочевали по Уралу, с севера на юг, юга на север, по птичьей дороге, это деревья привезли из Австралии. Посадили кругом, как зодиака, 12 штук, и
середина была юрта, здесь они остановились и узнали, сколько миль прошли. Они определили середину Урала. Мы все равно останавливаемся в этой версии. Это шелковый путь, губернаторская дорога. Это деревьям около, больше 500 лет, между прочим. Это определили, которые первые экологи. Там есть 12-го рубили топором, от этого пинка определили, сколько лет. Наш краевед, по словам Рафаэла Масалимова, вот он писал, что об этих лиственницах моей маме рассказал еще дед во времена его деда Габдель-Нафика 1822 года рождения, что эти лиственницы уже тогда были вековыми. Хорошо. Есть очень простой способ это узнать. Есть такая специальность таксаторы. Таксаторы. Люди, которые определяют возраст лесов. У них есть специальный приростной бурав. Такой шуруп. Внутри он полый. Но резьба есть. Когда этот шуруп вворачивают в дерево, он вырезает такую трубочку деревянную, стержень, который вынимается и подсчитываются годичные слоя. Все. В 1995 году наш ученый Кучеров определил возраст им в среднем 90 лет. Специалисты говорят, сейчас самое главное – сохранить эти лиственницы и восстановить нарушенный обмен веществ между корнями и кроной. Для этого потребуется дерево-донор. Можно взять лиственницу такого возраста, не такую лиственницу, а обыкновенную лиственницу. Прям живую. Живую. Вот привезти сюда весной ствол, распилить, снять аккуратно. Еще сверху, снизу и вставить туда. Но, ребята, вот вероятность того, что это получится, равна довольно маленькому проценту. Потому что есть вероятность, что их зимой сломают. Очень даже возможно. Может, осенью попробовать? Осенью нельзя делать, потому что если мы сейчас сделаем, сокодвижение отсутствует, и у нас вот эти вот донорские части, они высохнут. Просто-напросто от того, что сок... Надо как раз эту работу делать, когда дерево максимально начинает двигается в рост. Если лиственницы все же не удастся спасти, жители надеются на самосев. И надежда, огромная надежда, что вот семена самосевом тут вырастут, точно, если не будут заходить. Вон же вырос, вон там, удачно попал семянку. Это же никто его не садил там. Он самосевом, как сосна, улетела, села и удачно попала, и выросла. И эти также вырастут. 3 года назад пытались в лаборатории клонирования вывести методом культуры тканей на питательных средах. Этого не получилось. Почему бы нам не вернуться к старому мичуринскому способу обыкновенных прививок? На эту обыкновенную лиственницу, используя ее как подвой, привить черенки курчавые лиственницы. Кто устроил кужановскую резню? Вопрос остается открытым. Жители выдвигают несколько версий, в том числе и месть инвестора, которому не дали эту землю. Но, как оказалось, и среди местных были недоброжелатели. Это есть в нашей деревне, всегда ненавидел. И вот сейчас даже русские говорят, вот, наверное, это который угловой дом. Если спрашивали, где это кужановская лиственница, это они пилили это, там это деревья нету, всегда так ответил. А когда вот было, мы все плакали, ходили, пятница, он депутат деревенский, не пришел. По данному факту возбуждено уголовное дело. Башкирская природоохранная прокуратура взяла на контроль расследование. Как рассказали местные жители, вандалы оставили следы на месте преступления. У подозреваемых нужно проверить пилы и взять опилки с цепей. Все. Он, между прочим, в одном это вышел. Цепь оборвалась, что ли? Нет, посикл. Рустам Нурешев, Руслан Габидуллин, телеканал ЮТВ. Одиноко стоящий в Уфимском аэропорту Боинг в этот раз никуда не полетит. Он ждет одного человека – Эльбруса Нигматуллина. Самый сильный человек России бросил вызов самолету. Он намерен протащить за собой многотонную махину на 25 метров. Но семья переживает. Жена, по-моему, у меня ночь не спала сегодня. Она переживает, что самолет меня победит. Вот. Ее понять можно. Вот. Я, конечно, настроен. Вот. Поэтому хочу успокоить.
свою жену. Но я думаю, успокою ее, когда у нас все, тяга пройдет. Чтобы установить рекорд России, Эльбрус усиленно тренировался 2,5 месяца. Здесь важна каждая деталь – от рациона питания до экипировки. Обувь специальная на резиновой подошве для лучшей сцепки землей. Сегодня я, можно сказать, вернулся 20 лет назад, когда-то в начале нулевых. Для меня это были практически еженедельные такие нагрузки. Вот. В этот раз на подготовку, конечно, ушло гораздо больше времени, чем в молодости. Эльбрус Нигматуллин уже бросал вызов трамваю, поезду и теплоходу. Взяться за Боинг стронгмен решил после того, как Сергей Агаджанян 2 месяца назад протащил 15-тонный самолет на 35 метров. Эльбрус выбрал дистанцию меньше, зато вес у его воздушного судна в 2 раза больше. Вес самолета Boeing 737-500 36 тонн, как нам сказала администрация аэропорта. Вот. Дистанция, на которую будет буксировать Эльбрус, 25 метров. Потому что многие мировые достижения именно связаны с этой дистанцией. И вот момент истины. На Эльбруса надевают крепление. Старт. Первые секунды самые сложные. И все-таки ему это удается. После выполнения упражнения, спустя 5 минут примерно, тебя тело просто разрывает, как будто изнутри. Вот у меня сейчас, я не знаю, как это назвать, приход, что ли. Меня просто, сосуды, видимо, сердце продолжает работать. И вот, как будто насос внутри меня качает, и мне гипоксия наступает и прочее. Все усилия не прошли даром. При одобрительных возгласах группы поддержки, которой стали журналисты, Эльбрус Нигматуллин установил рекорд России. Время 44,58 секунд. Эльбрус Нигматуллин, рекордсмен России, друзья. Спасибо. Эльбрус признался, что на тренировках ему не удавалось сдвинуть с места этот Боинг. Успешный опыт был с другими самолетами, меньшего веса и другой модификации. Когда Василий Николаевич скомандовал, у меня промелькнула мысль, что неужели повторится тот самый первый сценарий, когда 2 месяца назад я, такой же моделью, возможно, это был другой самолет, но тоже 500-я модель, я сделал 4 практически безуспешные попытки, у меня тогда не получилось. Много, вернее, хочется сказать. Самое главное, я этот рекорд посвящаю Ульфату Мансуровичу, градоначальнику, которого мы потеряли. В середине декабря Эльбрус планирует провести со своей командой турнир по силовой атлетике. Рекордсмен выступит в роли ведущего и организатора. Однако это еще не все. Пока не буду всех секретов выкладывать, я думаю, что этот приятный сюрприз затмит, может быть, даже весь сам турнир. Андрей Шарыгин, Руслан Габидуллин и Сергей Ямаев. Телеканал ЮТВ. Психологи доказали, что улыбка – это не только эффективный инструмент деловых коммуникаций, но и полезна для здоровья. К сожалению, не все могут похвастаться хорошими зубами, но проект «Идеальная улыбка» от Риодент поможет кому-то стать счастливее. Мы хотели разработать какой-то именно социальный проект, чтобы какую-то помощь оказать. Что в своих стенах мы людям можем предложить? Естественно, сделать зубы, создать улыбку. Победитель получит абсолютно все. Клиника возьмет на себя все расходы. Хотели бы, как социальный проект, все-таки помочь именно тем, кто, возможно, не мог бы себе этого позволить. Победителем может стать человек, у которого, возможно, даже не будет ни одного зуба. Чем сложнее случай, тем больше шанс выиграть этот конкурс. Уже сейчас начали поступать первые заявки. Выбирать победителя будет максимально честно консилиум врачей, а работать над улыбкой – лучшие специалисты клиники Риодент. На первичной консультации мы делаем диагностику. Это неотъемлемый этап самого лечения. И определяем как раз-таки те самые сроки, исходя из того, что хочет получить пациент, исходя из ситуации. И уже двигаемся по составленному плану. То есть у нас план действий может разделиться также на несколько месяцев, и все будет двигаться поэтапно.
Стоматологическая клиника «Риодент» постоянно проводит различные конкурсы в своем инстаграме. Как правило, победителями становятся молодые люди. Но в этот раз «Риодент» решили охватить большую аудиторию и вовлечь старшее поколение. На самом деле проект «Идеальная улыбка» от «Риодент» реализовывается уже не в рекламных целях. То есть 3-й месяц мы решили сделать именно социальным, благотворительным, чтобы действительно найти человека, которому мы сможем помочь. Обязательно мы это будем освещать, все в социальных сетях, транслировать, принять участие в этом конкурсе может абсолютно каждый. Мы просто призываем, чтобы дети говорили своим родителям: мам, пап, поучаствуйте, у вас есть такая возможность, чтобы приводили бабушек и дедушек, чтобы именно наше возрастное поколение, чтобы именно они приняли участие, и вот мы помогли именно им, потому что, как правило, именно у них не доходят руки до таких работ, как и до такой части, как зубы. Конкурс продлится до 25 декабря. Заявку можно оставить на сайте riodent.ru или в социальных сетях клиники. Для этого вам предложат заполнить анкету и приложить фотографию зубов. Либо можно прийти в любой филиал клиники, где также нужно заполнить анкету, а администратор сфотографирует ваши зубы. Улыбка играет очень большую роль в жизни человека, и современная стоматология позволяет на новом уровне решать стоматологические проблемы без боли. Мы продвигаем себя как центр имплантации и протезирования для людей всех возрастов, для взрослых, для детей, чтобы любой человек любого возраста мог лечить свои зубы, не боясь и будучи уверенным, что его улыбка в надежных руках. Анастасия Худик, Руслан Габидуллин, телеканал ЮТВ. Коллектив Уфимской детской художественной школы номер 1 сообщил, что прекращают протестную голодовку. Видеообращение с таким заявлением направили в редакцию ЮТВ. Преподаватели детской художественной школы номер 1 имени Кузнецова города Уфы прекратили 7-дневную голодовку. Отдельные требования педагогического коллектива и родителей учащихся школы выполнены. Мы надеемся на решение оставшихся вопросов в самое ближайшее время. Напомним, 28 октября коллектив художественной школы объявил о голодовке. Педагоги были недовольны тем, что не хотели отобрать 2 кабинета, что могло бы привести к отзыву лицензии учреждения. Кроме того, они требовали возвращения прежнего директора школы Сергея Андреева, который отстаивал интересы педагогов, но был уволен. На 7-й день голодовки преподаватели и родители пришли с плакатами к зданию администрации главы Башкирии. В этот день пикетирования Алла Яковлева, активистка, она была еще раз в Белом доме, подняла разговор о том, что происходит в нашей школе голодовка преподавателей. И там ей посоветовали, что надо прекратить голодовку, написать еще раз, хотя мы уже много раз обращались, еще раз письмо главе республики с просьбой, чтобы он посадил решение наших проблем. Но мы со слов Аллы Яковлевой решили 4 числа прекратить голодовку, написали такое письмо, и сегодня мы его уже довезли, отправили, занесли в Белый дом, и нам обещали там передать его. Как стало известно, 4 ноября для школы уже готовят договор безвозмездного пользования зданием. Также готовятся конкурсные процедуры на должность руководителя учреждения. По большому счету, только такие бумажные подыски начались. Я думаю, что эта история может затянуться надолго, но мы считаем, что это что-то.